Меня не запугать, я думаю, нас никого не запугать, потому что мне звонили и правильно говорили, что, говорит, Женя, это не только было на тебя покушение, этим пытались запугать и других рабочих. Он нам показал, я говорю, нас не запугать, мы в любом случае зарплату добьемся, что бы нам этого не стоило, тем более, что сказали, что зарплата будет. <ган -й Guardi -2> что, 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 я еще хочу сказать? Я еще хочу сказать, что вот все-таки по поводу профсоюза все-таки коллектива. Я вот ощутил силу коллектива, когда на меня звали, когда меня поддерживали. Мне звонили и из Франции звонили профсоюзы, и поддерживали, из Германии звонили, поддерживали, и из Америки поддерживали. Все-таки это сила. Просто одного человека можно запугать, можно можно как-то еще коллектив, когда как коллективы. Его не запугать, не купите. Ничего с коллективом сделать нельзя, потому что это если коллектив. Если случай, когда админи... от администрации завода записали его это заместителя и, и Васильева записали от администрации завода. А вот от, от трудового коллектива был я. Проливская Людмила Ивановна и Евгений А Это отдельное было от трудового коллектива. И теперь мы видим, откуда у нас Васильев. Его записали как от, от администрации за завод. Ну да, вот. он добился вот. всего. И, значит, а по поводу денег, то, что говорили деньги, уже нашли хорошо, но то, что я участвовал как свидетель в Киеве, вам расскажу, то то, что... Нас здесь водили уже как баранов полгода, когда рассказывали где денег. Нету, когда мы были в Киеве, я не помню, кто-то то ли из депутатов, то ли из каких-то министерств, когда начали поднимать первый вопрос зарплаты, а они там заказы на будущее на перспектива. И когда они говорят, что сколько: 90-100 миллионов и, и, и ради мы, мы вот этих типа, Копеек тут собирались, а получается. Вот, вот, вот как они на, на перспективу. А нам, а нам уже полгода рассказывают, что вообще денег нету. А для них они вот говорят, что для них 100 миллионов, это они даже и вот со, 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 собраться для них. нет. Это то, что я как свидетель вам вот рассказываю, то что я слышал в Киеве. Ваши деньги готовят на будущие выборы, которые будут состояться. Они уже